Добрый день, мои хорошие. Привет, привет. Сейчас мы с вами погадаем. Хочу предложить вам отливочку и чистку два в одном, как обычно. И давайте-ка посмотрим до полнолуния, а оно очень скоро. Давайте посмотрим, что может произойти в ближайшее время, может быть, даже в ближайшие дни, в ближайшие часы. Вот такой у нас будет вопрос к нашему с вами мирозданию. Итак, настройтесь, пожалуйста, дорогие мои. Кто как умеет. Кто-то с чашечкой кофе, кто-то закроет глаза, не думает ни о чем, кто-то сейчас вопросы задает. Все правильно. Вот как вам удобно, так и делайте. Так. Кто-то будет исправлять свою ошибку, которую вы допустили. Вы ее будете исправлять упорно и, может быть, даже долго. Но здесь акцент на том, что вы ее исправите. Вы справитесь. Так, кому-то идет назойливый кавалер, то есть мужчина, который просто не дает проходу. Ну, и голову вы ему вскружили, конечно, и не привык отступать. Это будет история еще долго продолжаться, то есть либо до вашей полной капитуляции, да, вот, либо он все равно будет верить в свой успех, будет это еще продолжаться. Мужчина, кстати, неплохой. Так вот вы его как-то задели, зацепили. Так, вот здесь вот вижу момент, как судьба отводит человека, ну, такого довольно-таки жесткого, алчного. Судьба отведет, убережет вас от такого человека. Это может быть и мужчина, это может быть, я имею в виду там любовные отношения, но это может быть и человек какой-то, который идет, вот дружба, деловые контакты, деловые отношения, так тоже может быть. Вот, ну, вы будете рады, что вы как чувствуете, да, какую-то от него, то ли негативную энергию, то ли даже как и опасность. Понимаю, что не у всех, слава богу, проиграется, но для тех, у кого проиграется, это хорошо. Так, ну тут женщина прорисовалась. Смешная такая, честно. Смотрите, такой длинный-длинный нос и смотрит куда-то. Такое впечатление, что смотрит в зеркало, но, может быть, знаете, это и все-таки у нас телефон или компьютер, интернет. Здесь человек, который хочет все и обо всех знать, а может быть, конечно, не обо всех, а ну, избранных, об избранных, да, сует буквально нос не в свои дела. Это может быть, конечно, человек, который прямо не просто наблюдает, а вот еще и как-то там достает людей. Человек может быть, кстати, в маске. То есть, например, под чужой фотографией, под какой-то непонятной аватаркой, там, под цветочки, да, такое что-то. И, ну, как-то достает людей. Так, на ней еще, на этой женщине вот прорисовались буквы. Буква «Ж». Ну, вы меня простите, конечно, но это может быть жена чья-то, да, и как бы наблюдает, следит, может быть, подозревает, может быть, например, мужа в изменах и там что-то вычисляет. Вот такой момент. Ну или Женя, Жанна, да? Может быть, имя прорисовалось так. Придет письмо важное. И здесь я именно вижу не смс-ка, а бумажное письмо. Что это значит? Раз такой у нас акцент на бумажности этого письма, это значит, может быть, придет какая-то информация от человека, которого очень вы давно знали. Вы понимаете, да, в чем смысл тут? Если письмо бумажное, когда еще, скажем так, не было всяких там интернетов, как говорят люди, вот, это может быть, значит, связана информация с далекого какого-то прошлого. Вот так. Да. Дальше. Ну, что важное для вас? Что-то можете очень важное узнать для вас. Может быть, о ком-то из прошлых ваших любимых, или знакомых, или друзьях, одноклассниках и так дальше. Идет примирение двух женщин. А что не поделили или кого не поделили? Ну-ка, свеченька, подсказывай.
Странно, как мужчину не поделили. Но вы знаете, такое впечатление все-таки, что это не жена и любовница, а это могут быть вот свекровь и невестка. Ведь они тоже делят одного мужчину, правда же? Для одной это сын, а для другой это муж. Примирение, ну значит, был ли конфликт или была какая-то большая проблема, идет примирение. В принципе, здесь, даже если одна из двух женщин будет мудрее, можно будет поддерживать вот такой, ну, более-менее спокойный контекст в отношениях. Так. Щеки у кого-то краской заливаются. Знаете, чувство стыдливости, чувство стеснительности. Будете, значит, попадете в какой-то такой момент, что будет вот как-то, ну, как неловко, да? Так, может быть, еще это показывает, что кто-то будет, например, краснеть рядом с вами, стесняться, да? Вот так тоже может быть. Кстати, дорогие мои, на секунду перебью сама себя. Иногда вы замечаете, да, что видео как-то резко перескакивает, да? И дело в том, что у меня слабые связки, они садятся. Я, бывает, закашливаюсь. Я просто после того, как сделаю видео, я вырезаю эти кусочки, где я кашляю. И поэтому, может быть, видите вы какое-то такое несоответствие, да? Тут один кадр, а тут как-то дальше пошло, как будто что-то не то кажется, да? Это просто я удалила свой кашель, чтобы и вас не напрягать. Многие слушают в наушниках, ну и вообще, зачем это надо, да? Так что не пугайтесь. Дальше. Какая-то дорога недалеко от вашего дома. Как будто вы там еще, может быть, не бывали ни разу, потому что будете как удивляться. Да что ж я такую красотищу-то пропустила, да почему же я здесь не бывала или не бывал? Мужчины тоже смотрят видео мои. Будете хотеть туда еще возвращаться. Так, кто-то тут шедевры создает, что-то похожее, как тортики или пироги. Тут какая-то мастерица у нас прорисовалась. Человек, у которого прям вот талант к таким изделиям. Вы знаете, вы как-то будете применять вот свой талант. Не просто радовать своих друзей и близких, родных, но что-то вот еще как-то будет это проявляться. Может быть, будете обучать, может, кто-то вас скажет, научи меня, да, я тоже так хочу. Вот, либо по-другому что-то. Может, канал свой откроете, да, где будете тортики печь. Вот. Или как-то будете печь их, допустим, и продавать. Может быть, с кем-то войдете в такой альянс, да? Вот такой момент идет. Так. Смотрите, контакт предупреждения идет с полицией, контакт. Ничего такого страшного. Может быть, например, превышение скорости или еще что-то. Или что-то произойдет, а вам, может быть, например, захотят с вами поговорить как в качестве свидетеля какого-то события. Такой момент идет. Вот здесь вот такая картина, как будто один мужчина на двоих. Один мужчина на двоих. История такая давняя. Может быть, конечно, кто-то, одна из женщин узнала и недавно об этом, но на самом деле история-то, она тянется давно. Так, смотрите. Одной из женщин надоест, и она хлопнет дверью. Хоть и это будет так, рвать как по-живому. Ну, вот такое вот примет решение женщина. Кстати, со временем, через какое-то время, поймет, что правильно сделала. Здесь идет, вам встретится другой человек, вот от которого вы не будете этого даже, ну, бояться там или ожидать, вот предательства, или то, что вас на кого-то поменяют, скажем так, да. У вас идет человек, встреча с ним. Не скажу, что быстро, не на следующий день, но если смотреть в масштабе там целой жизни, то быстро. Через какое-то время будет такая встреча. Так. Кто-то пообещает и не сможет помочь.
и другой человек будет как обижаться. Но здесь не в том дело, что человек забыл или не захотел помочь, просто не смог. Обстоятельства как-то не позволили. В чем-то, да. Новая работа идет кому-то, новая работа. Вначале немножко будет трудно, кому-то физически, кому-то ментально, эмоционально, может быть. Но оно будет того стоить. Вы знаете, вы хорошо устроитесь, жалеть не будете. Есть какой-то человек, смотрите, здесь вот прорисовался прямо, видите, как образ шакала. То есть, ну, есть какой-то человек, который прям вот желал бы, жаждал бы, чтобы вы либо не нашли работу хорошую, высокооплачиваемую, да, либо вот очень тяжело работали. Какой-то злопыхатель такой возле вас есть. Еще и вот луна над головой, то есть еще и может в маске ходить, может притворяться там подружкой, даже заботящейся, ну так вот. Есть такое. У кого-то, дорогие мои, не у всех, много же людей смотрят. У кого-то одно проигрывается, у кого-то другое. Так, ну вот сердечко. Сердечко будет кто-то такое... Печальное какое-то сердечко кто-то будет исцелять. Вот так вот. Может быть, вы для кого-то явитесь исцелением, а может быть, для вас. Кстати, здесь это напрямую еще может показывать, если кто-то будет заниматься сердцем. Вот просто обращаться к доктору и заниматься сердечной мышцей. Вот. О, понеслось. Вообще был у нас черный дым, видели, да? Поэтому, конечно, процесс чистки идет всегда и каждый раз при каждой отливочке. Так, кто-то спит и не видит чего-то, вот как будто все видят, а человек этот нет. Не замечает какой-то ситуации. Ходит вот просто как сонный, как будто очки надел и не вижу, и значит ничего не происходит. Тут, знаете... Что-то происходит, а он не замечает. Это может быть, конечно, какой-то, ну, как минимум, флирт, например, половинки, да, или даже что-то и большее. Ну, вот не видит. Ну, вы знаете, раз нам показана эта картина, значит, это будет как-то проясняться и открываться, иначе бы вообще не было этой картинки. Поэтому кто-то, кто ничего не замечает, скоро заметит что-то. Так, вот идет момент, когда вы будете пытаться обратить на себя внимание, как, может быть, даже как руку поднимать, как, знаете, как в школе было, да? Вызовите меня, вызовите меня. Вот такой момент. Вам надо будет чье-то внимание, вы его будете на себя как-то привлекать, обращать. Ну, может быть, вам понравится какой-то человек, да, и вы захотите, чтобы он вас выделил тоже. И вот как-то будете пытаться вести себя или к нему обращаться, или к окружающим вас людям, вот так, чтобы вы стали заметны для этого человека, скажем так. Кто-то поднял пальчик вот так вот и ругает, или предупреждает, вот так тоже может быть. Смотрите, возможно, в скором времени или знак какой-то будет, или в сон вам что-то придет, когда вам что-то или запрещают, или предупреждают. Вот, это вы должны как-то прочувствовать. Вот этот знак, он четко проиграется еще и в жизни. И вы уже именно в жизни поймете, что, от чего предупреждает, да, или что хочет сказать вот этот человек, либо этот знак. Ну, а кого-то, может быть, действительно будет ругать, я не знаю, родители, допустим, да? Почему пришла так поздно и не сообщила, и не разбудила нас? Я образно говорю, конечно. Так. Переносится какая-то встреча. Вижу, что будете огорчаться, потому что вы уже хотели бы, уже настроились, уже просто все продумали, все придумали, как это будет. И тут бац, и переносится. Кстати, может быть, даже и не первый раз что-то откладывается, переносится. Но встреча это обязательно состоится. И она будет счастливой. Но она вот трудная она к тому, чтобы случиться и произойти, да? Но это не от вас зависит. Это с той стороны, с кем вы встречаетесь, вот от этого человека зависит. А у него там тоже свои сложности, знаете. Так, фортуна вот идет. Колесо фортуны у нас, как ветрячок. Видите, как прорисовался? Это удача. Это что-то повернется к вам
лицом, какая-то удача, какой-то успех, может быть выигрыш, может быть найдете что-то, может быть знакомство с замечательным человеком, который много вам что-то поможет, подскажет, да. В принципе, вот успех, удача, что-то очень классно повернется, вы будете радоваться. Вы будете понимать, кстати, что это просто вот повезло. И это тоже классно, что такие моменты бывают. Вот такое у нас сегодня, сейчас гадание. Чуть короче сделала, чем обычно. С этой стороны один момент. Один моментик посмотрим. Так, ну здесь так скажу. Какой-то есть момент запаянный, но он связанный как еще с утробой матери. То есть, возможно, с глаз, который вот тянулся еще там с рождения. Поняли? Вот это мы запаяли, вот это мы убрали. Вот. В остальном все как обычно. Вот эти наши страхи с глаза, все как обычно. То, что мы убираем. До новых встреч, мои хорошие. Люблю вас. Не забудьте, пожалуйста, подписывайтесь, ставьте лайки. Для меня это очень приятно и важно. Если вам здесь, конечно, нравится, если вам здесь интересно. Пока-пока. До новых встреч.